Вадим. Обязательно. Основное резюме описания. Крепость построена в шестигранном плане с полукруглым воротным бастионом с северо-восточной стороны. Остатки ворот сохранились в шейном валу. Сооружение окружено глубоким сухим рвом с остатками двух контрнаклонных капониров и вала с ригелями, разделяющими артиллерийские позиции. В поперечных балках на плотно расположенных стальных балках собраны сводчатые укрытия для санитарных машин и ангары для пушек с каменными стенами и бетонными перекрытиями. Вал имеет каменный бруствер с нишами для отстрела патронов. В изгибах насыпи имеются пулеметные позиции в виде углублений в линии бруствера. В центре форта сохранились остатки казармы, оголенная стена и боковые стены взлетно-посадочной полосы с полукруглой выемкой колодца и центрального бункера, от которого сохранился один каземат, первоначально имевший кухонную функцию, выполненный из камня с бетонным перекрытием на стальных балках. Казармы и центральное убежище защищены земляным валом. В стене между казармой и центральным убежищем висит табличка с датой постройки реконструкции, однако мы ее так и не нашли, и наименованием воинской части, проводившей строительные работы. Сохранилась и задняя часть, ведущая к капониру левого крыла. Узкий вход в заднюю часть расположен у бруствера на юге, угол лицевого левого стержня. Добре. По моей традиции я мушу это обойти, да? Не, это что-то, чем я еще не овладел. Добре, побережу. Там уже то есть прообразных муров. Видите, тих муровців російських тих. Только там уже цегляные, цегляные муры. А то так. Вот он место мне все подал. Bardzo подал. Камень. Видишь, камень. Всех из камня. Это навіть не облицовка, а просто с камня. То есть форт Иванова Гурова сбросить на Тимур.
там такі живуть. Ото. Теж цікавий був. Вот такие вот, друзья. Впечатлений наразі так не могу даже высказать. Хотя, в общем-то, форт, как он мне-то не очень большой. Не очень. В общем, видим, что тут и как. Разве я особо не интересовался, у меня такая тактика по мере залечения того или иного форта. Ну, то немножко углубление в материалы у них. Ну, вот такая вот бутовый мур. Не, может, то уже новочестно. Так, заклепали дюры, чтобы не было, чтобы то все не завалило. Напхали. Ну, я на сіцима купи, як це говорить. Але не wiem. С учетом того, что по дороге я проходил около какого-то форта. Гелихче, как там. Но я тут, наверное, долго уже не задержусь. Вот еще дойду до этой. Тут пройдусь, бы тут Химок не ходил, бы пошел так просто. Если примерно тут вот то же самое. Ну вот я вижу. Там, конечно, внутренние помещения, но до них не добраться. Не добраться. Это не тот форт, чтобы где лазить. Вот это тоже интересно. Да, это очень интересно. Жабки. Честь, патчи на мне. Ой, или вас тут. А? Забуни. Мушу вас поснимать трохи. Я виджу, що ти теж. О, теж спужалася. Теж. Молодець. Куда ж ти в турбу? Ну, иди в ту забуни. А высох никуда себя не поденут. А? Где себя не поденут? И ни одна не переговариваются.
не тут. Курда, тут не одна, где она? Зубочка как заголась. Ну, такі вот. Ясно, что тут спора будет по месте входов, переходов. Ну, как говорится, чего типа дома не сидится. Ну, ладно. В общем, мы тут ходили, там. Пора тут, сказать, закругляться. В общем, вот такая вот. Так как я вижу, что тут есть, но ставим на тот форт. Ну, может, поместим этот форт в один. Не обязательно. А в заключение такое резюме. Объект открыт для посетителей, что мы и удоводнили, доказали своим посещением в любое время дня и ночи. Форт, кстати, ночью, конечно, мы не рекомендуем его посещение. Форт расположен на крепостном велосипедном маршруте, южная часть такого его названия, и на черном крепостном маршруте южного его участка. Это для туристов велосипедного, любителей велосипедных прогулок. Мы взяли все это благодаря изданию Адама Сапета из Жешева, который он опубликовал 20 мая 2015 года. Спасибо ему, добрый человек. Дзинькуем и бардзо. Какая-то стрельба и взрывы. Тут есть полигон. Видим. Ну, вот так от ми кончили під якісь вибухи із автоматної очереди. Нашу подорож по форту Івана Вагура.